Всех приветствую! Сегодня поговорим о правильном произношении окончаний правильных глаголов в прошлом времени. Как вы знаете, правильные глаголы в прошлом времени имеют окончание «иди» на письме, но произносятся по-разному. Может произноситься окончание как «т», как «д» и как «ид». Посмотрите. Первое. Если попадаются глаголы, оканчивающиеся на свистящие шипящие звуки, типа «с», «ч», «ш», или на глухую согласную, тогда в прошлом времени они прозвучат с окончанием «т». Например, watch, miss, finish. Здесь свистящие шипящие звуки, поэтому watched, missed, finished. И глухая согласная like, liked, talk, talked. Далее, звучание в прошлом времени «д». Это когда глаголы оканчиваются на гласную или на звонкую согласную. Например, play, try, cry. Это все гласная буква, поэтому played, tried, cried. Или звонкая согласная love, loved, smile, smiled. И третье. Звучание id. Это все те глаголы, которые заканчиваются на т или на д. Например, want, wanted, need, needed, fade, faded, skate, skated, collect, collected. Вот такое простое правило, ребят. Пользуйтесь. Всем здоровья и удачи. Пока.